Краткое содержание рассказа Виктора Петровича Астафьева «Стрижонок Скрип». Крошечный стрижонок, Скрип, вылупился в темной норке, а вскоре на свет появились и его братья и сестры. Малышам было холодно в норке, и они принялись звонко звать маму: «Скрип, Скрип». Издалека послышалось ответное «Скрип», и появилась мама-стрижиха, которая принесла кусочек дождевого червя и отдала его Скрипу. Он попросил еще, и мама тут же улетела. Вскоре она появилась с едой, но уже не обращала внимания на Скрипа, а по очереди кормила других птенцов. Мама-стрижиха была добрая, но очень строгая. Отца маленьких стрижат убили злые мальчишки из Рогатки, и теперь ей приходилось одной выкармливать целый выводок. Когда у Скрипа появились перья, он решил узнать, что находится за пределами норки, но мама больного ударила его клювом. В большом мире стрижонка подстерегали серьезные опасности: хищные птицы, змеи, мальчишки. Однажды мама-стрижиха не вернулась в норку, ее унес в своих когтях сокол. Стрижата очень испугались, но вождь стрижей, Белое Брюшко, не дал птенцам погибнуть. С его подачи вся стая по очереди кормила сироток, пока они не подросли. Белое Брюшко первым вытолкнул из норки Скрипа, и тот, взмахнув крыльями, полетел. Он быстро научился ловить мошек, рыть норку и вскоре стал совсем самостоятельным и взрослым. С приходом осени Белое Брюшко поднял всю стаю стрижей в небо, чтобы проститься с родным берегом и отправиться в теплые края. Скрип тоже прокричал «до свидания» и отправился за дальние горы и моря, чтобы вернуться следующей весной.